Всем привет, друзья! Короче, Nokia сегодня сдал на ремонт. Казалось, клюкнулся динамик, который... 3310 Nokia, который отвечает за мелодию звонка. Продал мне Серега, мужик хороший вот. Nokia 1100. Вот такой, она рабочая даже. Сейчас мы его разблокируем. Естественно же. Сама блок. Вот. Работает даже. Такая вот прикольная подсветочка. В реальности, конечно, она прикольнее, но тут вот такая вот. Уже заблокировалась. Ну, вот такая вот крутая Nokia. Короче, заберу в понедельник Nokia. И уже скоро будет видос даже. Может быть. Очень скоро видос. Подпишитесь на канал, поставьте лайк. Надеюсь, комментарии будут включены.